Надо было прожить эту боль до предела. Я хотела без боли. Мало ли, что я хотела. Мало ли, что возжелает душа, возгордившись. Кто родился без боли? Кто не плакал, родившись? Так рождалась и я, покидая утробу. Заживала, смеясь, избавлялась от злобы, принимая в себя все пути и дороги, по которым идут люди, дети и боги.